разные мамы у разных детей. Музыканты, доктора, которые лечат зверей. Есть мамы-строители, мамы-врачи, принцессы, ученые и циркачи, продавщицы, спортсменки, балерины. Есть даже мамы, которые водят машины. А моя мама — самолет!
разные мамы, и все хорошие. Но моя мама ни на кого не похожа. Моя мама самый лучший в мире самолет. А еще есть папа. Папа!